А скажите, а вы по научным закладам ездили, ну вот эта вот школа без насилия, это кто ездит? Мария Попова? Или вы? Нет, у нас представитель, да, где с командой, в зависимости от того, чем занимается там, главный специалист, координатор, ну, все ездят. Але ага. це був там навчальний рік, і якийсь план, по якому там відвідуються навчальні заклади, не тільки навчальні заклади і ага. якісь установи. Да. Так, Скажіть, а, а ви як-то скільки з міністерством освіти по програмі «МУЖ»? <кхе> що саме викладаєте в сатіки? <кхе> Я просто наткнулася на вот этот значок. да, да. А, страх людей. И там, а, значит, подписывалась а, вот такая статья, гласила о том, что региональные виделы они ездят по а, школам, вот как вы говорите, да, и вот все это рассказывает, что школа без насилия там, а? Ну, это единственное, что сейчас есть про освету. За те, кордоном, да? И... А, Где же, а где же вот эта школа без насилия? У вас есть, может быть, в интернете, вы мне подскажете. Пожалуйста, девочки, работаем. Возможно, смотрите, на сайте Омбудсмана, там есть актуальная информация о направлении взагалі взаимодействия с детьми Украины и не только детьми. А у вас на сайте его нету, значит вы меня перенаправляете Не, на сайт. Ну давайте поможете мне в этом. и распечатайте мне вот тут у вас есть там дурковальный вот этот, хорошо? Девочки, вам я советую работать как положено. И еще, значит, Мария Попова мне сказала обратиться именно к вам в открытом доступе, чтобы вы мне распечатали ее биографичную долю. Раздругой. Да, вот она только что я от ее кабинета. Она сказала обратиться в 103 кабинет, чтобы вы раздруковали мне вот эту автобиографию. А, а, Наташа, Даша, пройди с этой дамой, которая хочет уточнить мою попробую. Сними это все, пожалуйста. Сними, пожалуйста, иди за это даму. дайте вам пожалуйста, дает кому да. да. Добрый, можно ли, мне поговорить? Но мы не сказали, с вами хватит. А, девочка просто спрашивает, может ли она отдать вашу автобиографичную долю? Это не девочка. А кто? Это специалисты. Ну, знаете, я, извините. А, да, я знаю, что я не любина. я это точно знаю, в вашем департаменте я не любина то я имею право ей люди на сказать и девочки. А вы разрешаете разработать? Я прошу прощения. А что? Вы, ну, вы пришла. В и в мою вы только что постав... под видео, Я под видео, сказали, девушки... что можете девочке нам дать да, раздруковать. Я нам, сказала? Да, под видео. Я вам сказала, что моя биография... Зайти, что, что, третий кабинет... Нет, по поводу вашего зверения. Вы пришли и сказали, что там вы что-то перепутали. Я Зайдите в 103 кабинет и посмотрите ваше заявление, что вы перепутали. Так, а так, теперь дальше. Я вас спросила, а теперь так, дальше. Я вас спросила, о чем? Где я могу вам сделать вашу... в, в, в... в... в, этом в этом доступе, доступе пожалуйста. да? Пожалуйста. Скажите, а вы сприяете, сприяете или заважаете? Если я прихожу к вашей подчиненной и прошу, посприяйте мне, пожалуйста, раздрукуйте, чтобы мама лишний раз не тратилась, потому что я людина. Людина. Я просто вас не понимаю, Светлана Степановна. Честное а что? слово, я просто точно? не понимаю. Да, точно. Вы точно говорите, что вы меня не понимаете? Я вас не понимаю, правда. А я еще раз в открытую вас хочу спросить, вы точно уполноваженный справ людины в Одесской У Уполноваженный справ людины у нас один. Кто? Дмитро Валерьевич а я право? его представник. Представник? Так да. вы точно его представник? Я точно его представник. Точно? Еще раз. Точно, абсолютно точно. Отлично. 30 числа на событском приеме. Домовилися. Е, домовилися. Домовилися. І що? Я могу вас, Могу ли я вас запросити як представника да. Да? Е, до на особистий прийом? Тому що я, може бути, з вашої сторони не людина. На особистий прийом до ланчика 7-го у 9. Щоб ви просто Дивіться, якщо 7 я буду на робочому місці, а не в відрядженні, то нема питань. А я приду до вас. Еще один момент. Да. Скажите, я могу, у кого я могу узнать ваши рабочие визиты до районной державной администрации места Белкороднестовского? Ну, график ваших рабочих визитов. Ну, там, где вы э, фотографируетесь, там, где я присутствовала на вашем особистом приеме, угу. там, где я никто не получилась на фотографии согласно сайту РДА, согласно сайту Фейсбука, да, угу. да. Я там не получилась на фото. Так вот, где я могу узнать эту информацию? Подскажите мне, как гражданин Украины. Вас интересует... Ваше... Мой нет, в нет, нет, за 21-24 год, ну, ваше передвижение до МДА, потому что Но в открытом доступе я это не могу найти. Но смотрите, смотрите, у нас... А вот нет рабочего графика. У нас туда? рабочий график есть, ага. мы его формируем ежемесячно, ежеквартально. И заранее, когда я выезжаю в Белгород, в Болград, неважно да, куда, да. Я мы предварительно, в ну я даже да. не сомневаюсь, я предварительно, мы предварительно об этом сообщаем на официальном сайте. На официальном сайте. Ну, то есть у вас, на вашем столе, у вас нет информации, вот куда вы, ну. Я не путешествую. Сейчас а, а я на военного стану, я не путешествую. Ага, хорошо. Да, То есть вы не получаете зарплату, да? Всегда на всегда. Нет, нет подожди, я прошу не... прощения. У меня сегодня не приемный день. Я готовлюсь к нараде. Если у вас есть какие-то предметные вопросы, пожалуйста. А если вам просто, ну, скучно, извините. Нет, не скучно. Нет, у меня такое чувство, что вам нет, скучно. Нет, не извините, скучно. Ради Бога. После видео скоро ну как бы чуть-чуть это тайна. Скажите, когда очередной раз я к вам 101 раз сюда приезжала, 101 раз я спрашивала, это точно по а, вот этой вот эта организация, да, потому что я не понимала, что здесь происходит, да, я случайно а, услышала вашу размову по двери, да, и у меня есть эта размова ваша, скоро будет.